В Одессе зафиксировали очередной рекорд, который занесут в книгу рекордов Украины. Им стала цепь из людей в вышиванках на Приморском бульваре. 584 участника акции, одетых в украинские вышитые рубашки, составили живую цепь, которая протянулась от памятника Дюку по Потемкинской лестнице, а дальше через морвокзал до самого моря. Такая акция в нашем городе проходит не впервые и каждый год собирает все большее количество участников. Репортаж Вадима Тютюкина. В живую вишиванковою цеп вистріїлось более полутысячи участников. І большее количество кількість пришли на нього посмотреть. Мені дуже приємно, коли на загальноукраїнських каналах говорять про Одесу. І ми не відстаємо від Львова від інших нормальних областей, де шанують свою державу, свої символи, свій прапор. И... все, что связано с украинцем. Многие сожалели, что такую красоту не увидеть каждый день. Носить вышиванки у нас не принято. А ведь это очень красивая одежда. К тому же является настоящим символом украинской культуры. Вышиванка, украинский одежда, это одежда, символизует наших про прапрадедов, які боролись за Украину. Наверное, для меня, прежде всего, шланг это символ национальной гордости, это символ какого-то колорита. Мне кажется, что у каждой нации должны быть какие-то символы, которые позволяют произвести, не знаю, самоидентификацию. Это, на самом деле, очень важная вещь. Но, как для молодого, я, как представитель молодого поколения, уже новой, так сказать, генерации украинцев, должен сказать, что главное – что шланка в душе должно быть, наверное. Я горжусь тем, что я украинец. Я горжусь, что у меня в стороне есть такая красивая национальная одежда. Правда, такого мнения придерживаются не все в нашем городе. В последнее время с подачи местной власти нарастают украинофобские настроения, как результат охрана для участников акции. Смутно трошка. когда э, украинцы оберегают э, тысячи милиционеров, что вроде э, боятся, что мы за границей будем текать, чтобы мы не вытекали из Одессы, из Украины. І то дуже негативний варіант. Я вважаю для такого свята. Акцію проводять в третій раз. І, несмотря ні на що, з кожним годом в живій цепі становиться все більше звінієв. Та моя вишиванку вишивала бабуся. Вона живе на Прикарпатті. Для мене вишиванка це як символ, символ України, символ добра, здоров'я і всього любові, всього найкращого. Вишиванка українська це наш оберіг, Оберіг нашої душі, наших сердець. А цей ланцюг це єднання. Перший раз взагалі вишиванок було достатньо мало, тому ми змогли покрити лише півпацьомків сходів. Ем, минулого разу було 290. Це були всі пацьомки сходи, І цього разу 200, е, ой, 584. Я думаю, що з кожним роком е, росте кількість людей, які хочуть одягати вишиванки, тому що вони вже хочуть бути українцями. Вони усвідомлюють себе як українці. Такої длинної цепі вишиванок, і що в Одесі не було, не було і во всій нашій країні. І це рекорд, Которые зафиксировали присутствующие здесь представители Книги рекордов Украины. Вадим Тютюкин, Вячеслав Лаштаба, телекомпания «Круг». Вышиванковый фестиваль 2011 прошел с успехом, равно как и другие торжества в честь Дня независимости. Одесситам в целом понравился праздник. В будущее своей страны большинство из запрошенных нами людей смотрят с присущим жителям Южной Пальмиры оптимизмом и считают независимость залогом этого будущего. Люди должны радоваться, стремиться, верить во что-то, понимаете. Надо верить в свое государство, в свою Украину. Пусть будет она здорова и справедлива. По сравнению с тем, что было в начале обретение независимости, уже есть. Он как бы еще стремится и стремится. Предстоит экономикой заниматься, предстоит свой потенциал экономический, наверное, улучшать благосостояние населения, граждан Украины. Становиться богаче, становиться более уважаемыми, более известными. И, наверное, самоуважения нам тоже не хватает. Надо над этим работать, становиться более уважать самих себя, уважать свои праздники, свои традиции. Становиться нацией в хорошем смысле слова. Вне зависимости от национального происхождения. Чтобы все люди Украины жили и гордились тем, что живут здесь, живут в этой стране. У нас еще все впереди. А я думаю, что есть. Сама независимость, наверное, это уже какое-то достижение. Поэтому есть. В всяком случае, мы начали ценить свою независимость. То, что мы государство, которое самостоятельно живет, самостоятельно развивается. И благо, что это молодежь это начала понимать. Независимость, само вот это слово, оно включает в себя, что ты увереннее в себе, ты делаешь все для себя. То есть то же самое государство, наверное, больше делает для себя.